Моя мама с рождения, она не слышит, она глухая. Вот. И она садилась, когда я, я еще был в ее утробе, она садилась перед магнитофоном и слушала музыку и старалась со всех сил так, чтобы услышал ее я. Вот. Тогда я просил бабушку еще в три года отвезти меня в музыкальную школу, но она чего-то так э, не решалась, говорила, что это будет очень сложно заниматься, когда в семье нету профессиональных музыкантов. Вот. Но все-таки я так бабушку, наверное, уже достал, если можно так сказать, к 10 лет. Она меня все-таки отвела в музыкальную школу. Мы ходили, сначала она повела на гитару. Ну, там чего-то мне не взяли, не помню. Вот. Но вот в третьей музыкальной школе меня прослушала директор и за фортепианным отделением. И они сказали, что мы можем вас взять. И тогда я познакомился с моим преподавателем, рыбак Татьяной Васильевной, которая открыла мне дверь в искусство фортепианной игры, научила меня э, этим всяким нюансам, э, мастерство это освоил я с ней. И, конечно, первые победы у меня были именно с Татьяной Васильевной. Я начал участвовать, участвовать в конкурсах, когда был, занимался в третьем классе. Вот. это был первый конкурс «Первоцвет» в городе Белополье. Там я стал дипломантом конкурса. Дальше были победы. Первое место занял на конкурсе в Канатопе. Там я стал лауреатом второго места на конкурсе «Шлях до Зирока». Вот. С середины седьмого класса, не знаю почему, но у меня появилась такая как потребности вылить свои мысли, эмоции э, в музыку. Вот я начал заниматься композицией, показал свои первые произведения э, моему прекрасному подавателю по композиции э, Буса Алине Анатольевне, с которым мы занимаемся по сей день. Вот. Э, и с того дня, конечно, у меня очень насыщенная э, конкурсная деятельность. Я участвовал э, в таких конкурсах, как э, «Пролисок на сумах», там занял третье место. Живая музыка сразу же меня направили туда. Это в 2011 году, летом. Там я занял второе место. Вот. Дальше я продолжал заниматься. И в 2012 году также начал также участвовал в конкурсах натхнения в Харькове, где я занял второе место. И летом на тот же конкурс отправился Живая музыка, где я занял уже первое место. Ну, знаете, как сначала как бы надо, чтобы было вдохновение, вот. Тогда, конечно, это становится хобби. Но все равно без такой рутины, мне кажется, это успеха все равно не добиться. Все равно нужно заниматься, как бы заставлять себя сидеть долгое время за инструментом, чтобы добиться определенного мастерства и успеха. Коли мої батьки помітили, що я дуже люблю малювати, а я в дитинстві дуже любила малювати, я ходила до дитячого садочку, там був гурточок. Я дуже захопилася цим і сказала матусі своїй, що матусі віддай мене. І Якби мої батьки погодилися і віддали мене до художнього робочу. В яких конкурсах ви брали участь? Багато дипломів не бачимо. Я брала участь у податки, конкурсі у податків, у, у конкурсі Пушкіна, малювала роботи. Моя батьківщина, ну і у музичному мистецтві теж. На нашій мистецтві ваші роботи також є. Так. Да. Це для вас перемога, як ви вважаєте? Так. Як ви вважаєте, ваше хобі може стати вашою професією? Так, звичайно. Ви хочете займатися малюванням професійно? Так, і е музичною творчості теж. Я ще ну, не визначилася, в мене є час для того, щоб подумати. Надихає е, натхнення, надихає праця у, у цій творчості. Батьки допомагають вам, надихають більше батьки або вчителі. І, і вчителі, батьки. будь ласка, скажіть мені, заради кого, або Заради чого ви взагалі працюєте? Я б хотів в своєму житті залишити після себе якийсь мабуть, слід. Щоб не просто піти, якби, а щоб не пам'ятали, як зараз відомі композитори 19-18 століття. Все ж таки я б хотів би, щоб так було. А я б хотіла може, стати, стати талановити людиною, знаменита, може, людиною. Ну, талановитою. <реш> І хотів би свою творчу діяльність вести для того, щоб радувати свого педагога, своїх батьків. Потім хотів би в майбутньому, якщо в мене будуть дуже добрі успіхи, хотів би побудувати оперний театр в нашому місті, та щоб Бо в нас його не вистачає. Я ходив на секцію карате, мені дуже це подобалося. І Іноді заняття по карате були під час занять в, муз, в музичній школі. І мені доводилося за цього не йти на ну, на, заняття на карате. І тому в мене були такі думки. Ну, я завжди говорю батькам, що я даю якість, а вони дають кількість. Без их количества вложенного в детей не будет у меня возможности дать это качество. И еще одну вещь всегда говорю родителям, когда беру ребенка в класс. Родитель и учитель, семья и образование ⁇ это тот фундамент, на который может взлететь ребенок. И если хоть один угол треугольника просядет, то ребенок не сможет взлететь. Поэтому, безусловно, по мере прохождения лет... У нас возникают очень близкие отношения, которые выливаются в то, что мы живем в одной комнате, на гастролях, на наших концертах, на конкурсах. И э, Коля действительно, он уже, мама звонит и говорит, наш мальчик. И я спрашиваю, как там наш мальчик? Ну, естественно, у учителя есть свои собственные дети, но есть дети, которые Бог дал, чтобы учитель передал им свое дело. И, конечно, я надеюсь, что Коля один из тех немногих, кто подхватит это дело и понесет дальше, потому что я говорю так: кому много дано, с того много и спросится, а дано ему много, и он знает, что спросится много, и он уже сейчас это чувствует, потому что как он только что говорил на презентации, был выбор: карате или музыка, и когда ребенок маленький, особенно мальчик, его тянет в спорт, он нуждается, и я всегда говорю. Обязательно у мальчика, который поет, должно быть спортивное какое-то приложение, пристрастие. И было карате. И мама говорила, не пойдешь на карате, если не пойдешь на вокал. И где то карате сегодня? Сегодня другое у него спортивное пристрастие. А вокал, ну, будем надеяться, что он будет вечен в его жизни. Ну, я також дякую Богу, що на нашому шляху зустрівся такий викладач, і взагалі виховуємо колі повагу до викладача. Тобто, перш за все потрібно свого вчителя поважати і любити. І, і ясно, що він віддасть все це діло сторицею. Дякую, так що і наступна до чоловіків, до підагові. Сначала я как педагог по фортепиано, он же с фортепиано все-таки начал, к композиции пришел немного позже. Ну, я считаю, что в Станиславе очень гармонично сочетаются целеустремленность, трудолюбие и талант. И для его развития, конечно же, нужна помощь и семьи, и педагога, и также со стороны администрации можно сказать. Он учится бесплатно, потому что он лауреат конкурса. Ему помогает город наш. Ну, хотелось бы немножко больше помощи при поездках на конкурсы, потому что было бы гораздо больше побед, гораздо больше успеха, славы нашему городу, если бы у нас было... Возможность материальная, просто ездить в другие города, участвовать в международных конкурсах. То, что мы могли, мы поехали, там показались, и там наш труд оценили. Это очень радует. А я хочу поблагодарить родину, потому что за выхованность хлопчика, за развитие, за его духовность, потому что наша задача просто... Те, що допомогти вам і, можливо, трошечки ще розвинути. Те, що ви заклали. Дякую. Родина, благодаря его творчеству и трудолюбию, которому он за эту музыку взялся. Ну, еще трошки и бабушка у нас, она тоже музыкант. Не музыкант, а занималась баяном в свое время, когда училась в педучилище, институте. И много ему тоже это помогало. Особенно спасибо, конечно, Татьяне Васильевне, которая за него, с ним провозилась 8 лет. Здравствуйте. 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 Прекрасная малышка, художку ты пришла. И кисточка первой мазок свой нанесла. Теперь ты победите, ты лауреат. Твои работы признаны и радуют наш взгляд. Вот так таланты малые художка наш растит, ведет их шаг за шагом вершины покорить. Так пусть победы детские, их радуют всегда. Заботы их и радости считают пять года. Что может быть чудеснее, чем детские глаза, заполненные радостью? И так будет всегда. Это ответ педагога. Ответ, ответ педагога. Ответ педагога, потому что... А сколько лет? Детки наши молодые. 11 лет. Пять лет она уже учится в художественной школе, но я думаю, что она а, кисть твою никогда не бросит, да, Наташа? Хотя она у нас и поет, тоже музыкальная школа. Она... Ребенок, понимаете, поет, она рисует и поет. Да. Вот что. Давайте Это очень и и ребенок. мы еще занимаемся и на фортепиано, мы еще занимаемся и сапилкой. І неодноразово теж приймали як у художніх конкурсах е, всіляких, так і у музичному академічному співі Ми приймали участь неоднораз неодноразово лауреатами становилися. Так що я сподіваюся, ми будемо е, співпрацювати з Вірою Василью. Ми їй дуже вдячні, що вона е, е, ну допомагає нашим дітям, а Наталичці, всім іншим дітям допомагає своєю увагою. Е, Ну будем иметь надежду, что все будет хорошо в, в нашем развитии художничьих правил. Спасибо. Спасибо.